Я очень люблю ездить на поездах, больше, чем на самолетах. Я помню в детстве всегда ждал лета, каникул, когда нас отправят к бабушке на Кубань. И с Южного Урала мы ехали всегда 3 суток. И я всегда ждал этого момента. Это было какое-то наслаждение, радость, когда ты едешь в поезде и о чем-то мечтаешь, смотришь в окно. Сейчас мне 46 лет. Я еду в Москву. И я наслаждаюсь этой поездкой так же, как и в детстве. Потому что я еду по нашей родине. И чем бесконечнее пространство, тем ценнее осознавать в нем себя.